Один день из жизни атлетического зала Ханты-Мансийской детской юношеской спортивной школы. Слушай, нормально покачались, да? Нормально, да. Опа, на! Слушай, голову мне потише я не дотягиваюсь. Слушай, а что у тебя брови такие? Ты как их накачал? Ну я это... отжимался много. Так отжимался даже на трицепс! Ну в основном на трицепс, но немного-то и на брови попадает. А. Слушай, а ты знаешь, что все люди произошли от обезьян? И чё? Ну а ты чего ждешь? Короче так. У нас юбилей 15 лет нашему Дюсш. Дюсш? Это который рядом с туалетом. Дюсш это детская юношеская спортивная школа. Опа, она. А что это было слово, стало шесть. Ну я просто расшифровал. Просто расшифровал? Ты что это слово просто рядом с такими словами ставишь? Короче, директор сказал так, что мы должны типа спектакль сделать, да? Ты говорит, выбирай, либо делайте бременских музыкантов, либо накрылась медным тазом ваша качалка. И что? Ну я выбрал, конечно, накрылась медным тазом ваша качалка. Все-таки актуальная пьеса про нас, про качков. Но он потом меня убедил, да. Короче, будем делать бременских музыкантов. Слушай, самбистам вообще сказали, крыльцо делать. Из Пушкина? Из Бетона? А -а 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 -а. Слушай, а вот эти бременские музыканты, это про кого? Ну, про музыкантов в основном. А откуда они? Ну, не местные факты. А, понятно. тема такая они приезжают в город и там работают что делают ну делают 8 подходов по 12 раз. Понятно. короче ты осел понял. Сеня, ты что обиделся, что ли? Да я не обиделся, ты просто объясни, кто это. Ну, осел, это такая лошадь. Только маленькая, как осел. Спасибо. Там еще роли были какие-нибудь, нет? Ну, там еще петухи, баба. Это я еще нормально со слом попал, да? Ну, а я буду трубадур. Опа, на, там что еще, трубадур был? Не, ну осел-то реально сильнее, ты что? Он ну, знаешь, как он от груди жмет? Ну там, был еще пес и кот. Но я директору сразу сказал, что наши пацаны никаких песикотов играть не будут. Мы в конце концов не лохи, чтобы там песекотов и себя строить, правда? Ну ладно, вы собаку сыграть или кошака какого-то. Песекотов он пускай шахматисты играть. Слушай. А как мы скажем, петрухи? то он либо петух, либо баба. <р dome> он же от груди 180 жмет. Это ж весь мой рост. Слушай, надо подумать. <прав> э, -э, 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 э, нам тренер запрещает думать. <р experientthey satu> Но один-то раз можно обмануть, что? Служа! Я это, ну, придумал. А давай на сказке два осла будет, а? Ну хрен с ним с этой принцессой, зато тележка реально в два раза быстрее поедет. А? А, точно. Ну все, давай, начинаем. Так, осел берет тележку, давай быстрее животное, мы в город опаздываем. И ни капельки не тяжело.